Друзья, я вам спою нравоучение. Не забывайте только об одном, чтоб вас всю ночь не мучили сомнения. Не забывай, мальчишка, писать перед сном. Я помню детство нежно-голубое, отца и мать, я помню отчий дом. Родители не раз ко мне твердили: не забывай, мальчишка, писать перед сном. Дурной мальчишка не слушал наставления, ложился спать, ну а потом его всю ночь терзали привидения. Лишь потому, что он не писал перед сном. Жена не хочет спать со мной в постели и называет меня жалким сыкуном. Так разрешите доказать на деле, что не виновен, что я писал перед сном. Теперь я буду писать регулярно, чтобы не называли меня жалким сыкуном. А вам, друзья, спасибо за внимание. Кончаю петь, иду пописать перед сном.